привет! Сегодня в ремонте у нас холодильник Indesit. Проблема следующая. Морозилка плохо морозит, верх вообще плохо работает. Сразу приехал на диагностику, увидел, что уже варен клапан шреддера. Ну, вот такая вот штучка, да? То есть холодильник уже заправляли, понятно. И перестал работать опять. Понятно, что тут есть где-то утечка, либо в контуре, либо в испарителе. Но я уже играться не буду, находить, то есть, поскольку люди уже потратили деньги, сделаем, то есть контур отрежем. И хотя я так не люблю, то есть надо быстро холодильник сделать. В общем, времени нет. То есть устанавливаем испаритель. Все буду показывать. В общем, делать онлайн, так скажем. Вот. Первым делом я делаю что? Достаю термостат с холодильника. То есть, да, вот этот термостат, он идет вот так вот в пену, возле испарителя. Я сейчас дырки буду делать, да, чтобы не повредить его. Я сначала его всегда вытаскиваю. Откручиваем два шурупа сзади. Крышку вот эту поднимаем. Оп. Вот он у нас с правой стороны. Достали. Вот так вот, такая трубочка. Так, достали. Шурупчики на место. Так, есть. Дальше. Дальше мы устанавливаем испаритель. Открываем холодильник. Вот. Я ставлю всегда вот так вот. Примерно здесь. Я себе отмечаю, да. Вот так вот видим две трубы. Тут нужно сделать две дырки, чтобы у нас обратка. Чтобы вывести обратку в зад, да? Так. Так, отметили. 1, 2. Есть. Так. Выгибаем трубочки. Оп. Вот эта труба, которая длинная, у нас будет идти к мотору. Вот это будет обратка. С помощью этой трубы мы будем подключаться к морозилке. К испарителю морозильной камеры. Так, аккуратно, потому что он алюминиевый. Можно поломать, но мы так делать не будем. Так, пробуем. Нет. Эти заглушки нам не позволяют. Упс. Оп. Так. Нужно изоленту где-то найти. Есть. Красный. Просто сейчас трубы будут проходить сквозь пену. Может что-то внутрь попасть. Вот так вот заклеили. Теперь можно. Не забываем термостат.
термостат внутри. Тут, да? Будет он примерно вот здесь. Да. Все. Супер. Три шурупа с нержавейки. Так, отвертка. Есть. Оп. Зажимаем. Ну все, красота. Да. Оп. Закрываем. Все, тут больше нам ничего делать не надо. Тут, в принципе, все. Так, разворачиваем. Опс. Так, решетку вот эту мы снимаем. Я тут уже все шурупы выкрутил. Так, труборезиком отрезаем контур. Так, секундочку. Оп. Опять же повторяюсь, контур лучше проверить, оставить на ночь и посмотреть, целый он или нет. Но у меня времени в обрез, поэтому я его устраняю. Такс. Такс, есть. Также обратку мы тоже отрежем. Смысла ее это. О, куча масла. Так. Снимаем. Оп. Есть. Такс. Я использую вот такой вот уплотнитель, да, для обратки. То есть можно запенить трубу в пену, можно просто таким вот утеплителем, да. Мне кажется, нормально, аккуратно, красиво.
Так, есть. Есть. Я вот что забыл. Я же забыл. Нужно обратку с морозилки вывести. Разворачиваем обратно. Так, открываем морозилку. Берем медную трубу. Есть. Так, вот она, нашел. Дальше. Зажигалка. Припой. Так, делаем тоже дырку для обратки. Есть. Так, сейчас постараюсь с той стороны ее запихнуть. Есть. Да. Записываю это видео специально. Может, кому-то помогу. Если у вас перестал работать верх, вот такое вот решение проблемы. Устанавливается новый испаритель, то есть устраняется утечка, а не просто заправляется холодильник фреоном. Так, есть, паяем. Вроде нормально. В
принципе, медь паять легко, поэтому все нормально должно быть. Так. Теперь вытягиваем трубу обратно медную. Так. Есть, чуть поправим. Есть. Вот как это дело сзади выглядит у нас. Дальше. Что мы делаем дальше? Нам нужно припаять эту трубу с морозилки одну к испарителю, который мы установили в холодильник. Так. Оп. Примерно здесь отрезать надо. Так. Лучше раз переплатить, да, за ремонт. Как переплатить? Сделать как нужно, нежели просто заправить, потратить деньги, потом покупать другой холодильник, новый или бэушный. Если вам предлагают сделать так, лучше сделать так. Так, дальше берем такую чудо-трубочку. Есть. Померили, да, сколько нам нужно. Отрезаем. Оп. Так, этот, да? Да. Есть. Ага. Чтобы ее потом не разрезать, я сразу вот так вот натягиваю. Оп. Змея такая черная. Есть. И зажимаю. Так, дальше. Развальцевали. Так, все. У меня есть еще такая горелочка, скажем так, удобная. Оп.
Возле мотора ей сложновато, конечно, паять, но так медные трубы нормально. Так, нужна вода, остудить немножко это все дело и сразу утеплить. Так. Оп. Горячо. Так, ну все, вроде нормально. Оп, все. Пойдет. Пойдет. Так, вот эту трубу, обратку называется, правильно. А сюда тоже кусок натянем. Оп. Есть. О, так получше. Есть. Дальше. Такс. Чё ж ты не заходишь, елки-палки? О, есть. Вечная проблема всегда. Нету зажигалки. Есть. Так, ну что, в принципе, все. Тут все готово. Радиатор ставим обратно на место. Хоп. Хоп. Ну, ничего. Появились трубочки новые. Так. Так, теперь нам нужно выпаять вот этот шредер. Потому что я шредера не оставляю. Они со временем
вот эти мепеля, да, высыхают, то есть вот эта сама резиночка, и пропускает фреон. Вообще, как сделано по заводу, глушат, да, заправочный штуцер, шреддер. Я считаю, что так нужно тоже делать. Ну, я так привык. Эти шреддера мне не сильно нравятся. Такс, поехали. Так, постараюсь, чтобы видно было. Есть. Так, вместо шреддера мы берем вот такую вот заправочную трубочку. Снимать и делать, конечно, не совсем удобно, мягко говоря. Такс. Так, и по идее, вот эта подача должна достать. Или не достанет? Да, достанет. Отлично. О, как супер получилось, да? Так, все, паяем. Ого. Не получилось. Такс. Попытка номер 2. Поехали.
теперь удачно. О, да, пену немножко я там поплавил, но ничего страшного. Я старался аккуратно. Так. Ну все, теперь в принципе вакуумируем и все заправляем. То есть вот вся работа. Установлен испаритель. Ну это делается, не знаю сколько там времени прошло, но вроде быстро. То есть сам процесс установки, наверное, он даже быстрее, нежели заправка, да? Заправка, то есть регулировка, правильно заправить холодильник. Вот. Все, видите, все аккуратно. То есть без сильного колхоза, ну я так считаю, может кто-то делает и лучше. Так, дальше подключаем. Так. Вот такой вот вакуумный насос. Ага. Вот розетка. Опа. Так, ну в принципе, потому что он сильно громкий, я уже не буду дальше записывать. Все. Утечку устранили. Холодильник будет работать как часики. Завтра будет готов. Всех обнял, всем удачи.